Ага. Итак, дорогие друзья, мы были опять же в лесу, на другой полянке. Один нашли мы грибок, второй, третий малый с ноготок. Все у нас классно, все супер. Приглашаем всех в лес. Природа, воздух, все отлично. Итак, мы начинаем Да-да-да-да, да-да. его срезать. О, хороший гриб. Отличный. Во, смотрите какие. Желаем вам вот таких грибов побольше. И денег тоже самое побольше. Все. Ну, маленького оставим, как ты думаешь? Не.